Всем привет! Вы на канале Лего ТВ. Сегодня мой брат будет разламывать спиннером красным настоящим. Я сегодня вам скажу, как можно определить, спиннер настоящий или нет. Вот вы видите спиннер. Тут что-то покрышка есть такое железное. Оно повсюду, где почти что размера крышка. Это означает, что спиннер настоящий. Вот теперь начнет тот самый момент. Мой брат сейчас будет спиннером ломать. Крутите, ломать. Пожарный самолет. Начнем. Что-то не ломается. Крепкий. Крепкий орешек. О! Что-то не хочет ломаться. Крепкий орешек. Да все, давай вот так, бубах. Что-то не хочет ломаться. Ого. Fucking you. Блять. Давай Щас. провернем его. Так. Что-то не хочет ломаться. Вот. Ломайся. Это уже не сломается, это в жопу. Вот так. Ну все ж, пришел конец самолетику. Ну, пожалуйста. Вы были на канале Лего ТВ. Да хватит уже ломать. Будешь сам собирать. Короче, вы были на канале Лего ТВ. Обязательно, пожалуйста, ставьте лайк. Подписывайтесь на канал. Канал обязательно. Там одного не хватает. Ну, пожалуйста, дизлайк не ставьте. Вот это обязательно. В комментарии можете что угодно написать. Можете про Лего что-нибудь мне написать, я это могу создать. Сделать. И нажмите на колокольчик. Там возле, когда подпишетесь, там будет колокольчик. Да. Чтобы не пропустить каждый день наше видео. Пока. Пока.